Всем привет! Засвистела печка. Немножко такой сверчок. Будем снимать печку. Вентилятор продуем компрессором, смажем и на место поставим. Я посмотрел в YouTube. Ничего сложного там нет. Автосервис позвонил, сказали 1800 рублей. Я говорю, все понятно, до свидания. Так что будем делать сами. Бардачок сняли, фильтр вытащили. Теперь надо открутить 3 болта. И фишку снять. Я ее вот уже снял. Она вот так нажимается. Но так с трудом вытаскивается. Вот 3 болта. Вот раз. Вот они по краям, 3 штуки. Откручиваем, вытаскиваем. Вот он сам двигатель. У меня тут листочек лежал. Вот эта штука снимается, вот эти заклепки. Сейчас их снимаем и смотрим, что там. То может я просто так продую. Ну, я туда хочу смазку для суппортов. Она такая, как бы, температуру держит. Забью чуть-чуть и на место поставлю, проверим. Все, 3 болта, вот они. Вот раз, 2 и 3. Откручиваешь, и он прям выпадает оттуда. Держать надо. Все. Сейчас посмотрим, смазку забьем и на место устанавливаем. Вот, ребята, я ее отщелкнул. Вот так на клепках. Я первый раз делаю это своими руками. О, смотрите, сколько тут грязи. Смотрите. Охренеть. Смазки. Вот здесь должна быть смазка. Ее тут нет. Представляете, что там? Сколько говна. Вот такие пироги. Все, сейчас это смазываем. Собираем обратно. Значит, вот такая смазка у меня синяя. Она для высокой температуры. От Лукойл. Дома нашел, валялась. Сейчас, значит, вот сюда вот ее посмотрим. Одной рукой неудобно. Стираем. И сюда вот смазочку. Вот так вот. Оп. Набиваем. Наверное, много положил. Сейчас чуть-чуть уберу. Но суть такова. Вот смазку. И закрываем крышку. Все, обратно собираем. И проверяем. Ну что, ребятюшки, ребятулечки, пробуем.
Но в принципе лучше стало намного. Сейчас еще смазочка попадет. Ну, стало лучше, но не прям, чтобы... Вот на второй скорости есть немножко. Ну ладно, будем надеяться, смазка там попадет, промажется. А так не критично, что она прям шумит. Немножко посвистывать стало, а так вообще прям сильно было. Надо было до снять. Тупанул. Ладно, кому было полезно, там ставьте лайки, балалайки, подписывайтесь, чтобы было желание снимать. Всем пока.